Артурка Громанян работает на втором городском маршруте. Из-за нехватки шоферов за рулем проводит до 14 часов в день. Кроме того, нужно заправить машину и проверить технику. Водители считают, что большая часть шоферов не хотят возить пассажиров из-за низкой зарплаты. Заправить автобус, надо и план сдать. Ну, тяжело для водителей тоже. И сейчас не хотят, стараются идти там, где нет лютников. А пассажирский транспорт сильно много льтников. Едешь, когда за троллейбусом едешь, там, ну как вам сказать, РУ-25 проезд, а у нас 2.25. Уже люди малоимущие, уже стараются сесть на троллейбус проехаться. А на автобус уже не садятся. В Макеевке не хватает почти половины водителей общественного транспорта. Так считает заместитель директора частного перевозчика. К примеру, только их предприятие готово принять на работу до 30 шоферов. Елена Евтушенко уверяет, сегодня кадровая проблема самая острая за последние несколько лет. Я думаю, что ее срочно надо решать. Но это только... Заключать какие-то, наверное, договора с, с каким-то лицом, который хочет работать э, на автобусе. Помогать ему открывать категорию «Д», может быть, даже за свой счет. Почему? Потому что я не думаю, что у города есть такой фонд для того, чтобы оплачивать. Готовить водителей смогут за счет фонда социального страхования. Для этого нужно стать на учет в городском центре занятости. По словам его директора Виталия Гладкевича, это позволит открыть категорию «Д» бесплатно. Кроме того, учебу может оплатить перевозчик, тогда учащийся обезученец отработать на предприятии определенный срок. Происходит конкурсный отбор учебных заведений, которые имеют право такое обучение проводить. Они должны иметь на это лицензию. Договор между работодателем, безработным и учебным заведением и центром занятости должен тоже гарантировать трудоустройство после этого обучения. Как сообщил Виталий Гладкевич, вакансии водителей появляются ежедневно. Сегодня зарегистрировано 36 рабочих мест, большинство на пассажирский транспорт. Александр Бойко, Роман Громняк, Роман Фролов, Панорама.